Заднее левое колесо. Жалобы на греющийся тормозный диск и посторонние звуки. Полка основательно отполирована изнутри. Полирована она после замены троса. Новому тросу уже хана. Ездить так дальше нельзя. Протерто до оболочки. Дальше. Здесь также в месте установки протерто о балку. Натяжка троса. Характерное хлюпанье. Это вода в пыльнике. Работа ручника. Сам без вопросов возвращается в исходное положение. Но растормаживаться с этим тросом он не будет. Красивый звук, правда?